Эй, Джонни, пошли гонять на коньках. Извините, мне надо елку к Новому году купить. Ну ладно, пошли. Здравствуйте. Здравствуйте. Чего хотите? Елку. Что случилось? Ничего, все в порядке. С наступающим. И вас тоже. Лучше сам себе найду елку в лесу и ее себе возьму. Как холодно. Пойду присяду. Эй, что с тобой? Тебе холодно? Да. Пойдем согрею. Так вот, что тебя сюда привезло? Я хотел найти елку для Нового года. Эх ты, дурик, а ты знал, что в этом лесу елки не растут? Ой, не знал. Какие же сейчас глупые животные. Мог бы ты меня отвезти до города? До города? Ты заблудился? Да. Конечно, пошли. Вау, спасибо. Да не за что-то легкотня. Ну вот, ты по месту назначения. Большое тебе спасибо. Подожди немножко. Ты куда? С наступающим Новым годом. Спасибо большое. У меня тоже для тебя сюрприз. Это я возьму. Держи, с Новым годом. Вау, это елка, которую я хотел взять. Большое тебе спасибо. Да не за что. Пока, с наступающим Новым годом.